В принципе, все как обычно. Сепаратисты вели себя как обычно. Агрессивно. Особенно агрессивно сегодня работал снайпер. Раньше такого не замечалось. Выбрал, скорее всего, новую позицию, потому что все остальное нами было отработано ранее. Более-менее безопасно можно было перемещаться на позицию и с нее. Смена происходила. На данный момент, с сегодняшнего утра, и, Таксиста, может, может быть, со вчерашнего вечера. Бойцы не 1 были атакованы неизвестным дятлом, так его называют сейчас в данный момент, получил легкое ранение наш товарищ. Естественно, в ответ было отработано там с нескольких точек предполагаемая позиция. На данный момент тишина. Искренне надеемся, что человек там замолчал навсегда. Но будем смотреть. Полк надежно удерживает позиции в районе населенного пункта Пески. Спасибо. Кто надо на Проходите. Проходи, проходи. Давай, мы с кем-то Ну что там? Давай, там? Давай проходи. Под высотку ложите! Под, под Давай, ложись, стреляй! давай, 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 день э, перманентно были боестолкновения перли они что-то им что-то им очень хотелось до нас в гости попасть сначала они утром где-то было около 10 до 12 потом было затишье потом было днем около 4 часов вечера и потом как стемнело отстреливались и всего чего можно и э, на позиции э, видимо снайпер э, попал в металлическое перекрытие, меня осколками от этого посетило. Не, ради я не тяжело, а Мирон выколупал осколок на жопу.